Там такі крики були, що це, звісно, жесть. Во дворі теж крики роздавались. Ну, Благо, що спасибо медикам показали допомогу. Ну, в мене так спина побита, ну, не поміло чи порівненню з тим, як я виділа, які люди сиділи на бордюрах. Тобто шансів для того, щоб вижити, дуже-дуже мало. Але надія завжди є. Ми сподіваємося, можливий варіант, що десь в якійсь кімнаті є пустоти і там хтось залишився живий. Ми дуже-дуже сподіваємося що зараз станеться якесь чудо і або в лікарнях він вже лежить, а ми просто, ну, просто був або непритомний, що не розпізнали. конечно, жутко. Внук спал. Это в этот момент, слава богу, он находился с этой стороны в комнате. У нас три окна выходят на эту сторону во двор, а одно окно на сторону Днепра. Ну, если честно, вот насколько за э, вот этот период почти что за год сколько мимо нашего дома пролетала ракеты и всякое было слышно, хоть какие-то звуки. Тут вообще никакого звука не было слышно. Я, у меня до сих пор уши заложены, тут. Был настолько такой грохот, я даже передать его не могу. Победа. Да, вот. На победе. Сы, вы тут были? Да, я вот здесь как раз. Вот здесь сидела на диване и получается, но ну это они забили сейчас, чтобы хоть там снег или дождь, не это самое. Вот это вот они сложили, вот это вот все было, все было вот здесь вот у меня на голове, грубо говоря. А вот эти осколки, это хотя непонятно, эти осколки были во всех комнатах. Вот здесь вот ребенок спал. Все в крови, конечно, я вот это самое и стекла были вот здесь, в кроватке в детской, он спал вот там вот в углу, и окно получается, ну, как выгнулось, перекосилось, как восьмеркой было, кое-как его поставили на место, но, короче. Я Вы знаете, наверное, 14 число для меня, для него, наверное, второй день рождения. Ну, мне так кажется, потому что он не понял, что произошло. Я его, он спал, я его схватила на руки, начала быстро одевать. Это сама единственная потом фраза. Он расстроился из-за того, что елка упала. Что он распереживался, что елка упала. Я говорю, Марк, ну ты не расстраивайся, мы все равно его уже скоро выкидывать собрались. Не знаю, конечно, как дальше, но когда вышли во двор, он какой-то период он и сидел молча, он не разговаривал, он перепугали, что он как бы он, ну это, но потом вроде как нормализовалось. Очень много людей, конечно, крики. У нас повезло еще, что у нас не заблокировала входная дверь, а у людей напротив это сама там у них перекосила видно, и они не могли вообще выйти из квартиры, а там такие крики были, что это конечно жесть во дворе тоже крики раздавались. Ну, было хорошо, спасибо медикам, оказали помощь. Ну, у меня так спина побитая, ну, по мелочи по сравнению с тем, как я видела, какие люди сидели на бордюрах с разкровавленными лицами. И вообще. Ну, это жесть, конечно. У нас тоже там соседи сверху, так отец с сыном, так у них вообще не лицо, а месиво было. Ну, волонтеры молодцы и э, людям тут и все ж на, на гирох, там и чай и горячий, и кофе, и, короче, перекусить бутерброд. Ну. Наши люди, как говорится. А да, вы здесь тут поруч живете? А, нет, на левом берегу Специально приехали сюда? Чтобы... Ну, да, специально собрали вещи, теплые одеяло, куртки, обувь какую-то. Ну, чтобы как-то помочь, не оставаться в стороне. А тут ну, большая трагедия. У вас там среди знакомых, соседей, в соседних подъездах? Есть погибшие, есть друг, тренер, ну и его больше в одном из этих подъездов Да, в соседнем подъезде. Благо у него осталось живые две дочки, жена. Ну, просто повезло, что не было дома их и все. Он был дома и, и она сейчас поехала на познание. Уже нашли? Ну, вроде да. В моей соседке, ее дочке сломала две ноги. 9 лет девочки во дворе гуляла. Ну, короче, я не знаю, что сказать. Обещания. это мужчина, это станки, непонятно, это молодая женщина, это, это... это... цепочка. Проветривать? Они вот здесь на втором этаже. Вот, вот таких вкус не было. Всі аварійно-рятувальні роботи проводяться згідно статуту та алгоритму дій. Визначаються оперативні дільниці, призначаються старші, визначаються ланки ГДЗС, які працюють безпосередньо в задимленій зоні. Потім визначається час, призначається хвилина тиші для того, щоб всі повністю припинили роботи і розпочали проведення звукової розвідки. Тобто ми повинні почути, якщо є люди під завалами, які подають сигнали. Відгукуються або стукають по батареям, якщо це є можливість. Тобто таким чином. Потім далі продовжуються роботи на тих місцях в першу чергу, де є поранені. Потім в другу чергу вже працюємо з тими тілами загиблих людей. Друг Житченко Павло. 25. Зник з, ним. з них зв'язок з ним жив? З зв'язок одразу, з ним проживає його дівчина, наша подруга. Ну, вона її не пустили, коли це сталося. Зараз з родичами змінюємось, чекаємо новин. Хтось в лікарні, хтось тут. Тобто у вас немає розміння взагалі? У списках немає. Нас на ранок передивлялись, опізнавали тіла, які були, його ще ну, не було. Зараз може щось буде змінюватись. Ми приїжджали до, ну, до його дівчини, ну як дівчини? Вони 8 років, вони купили цю квартиру щойно. Е, і ми до неї приїхали, це, щоб там таблетку випила, поїла. В першу чергу за це турбуємо, щоб вони там в обморок не падали. І змінюємось, щоб не сидіти на одному місці, може тут якась допомога потрібна буде. і Ми дуже-дуже сподіваємося, що зараз станеться якесь чудо, і або в лікарнях він вже лежить, а ми просто, ну, просто був або непритомний, що не розпізнали, Ось, або, або, може, чудо станеться тут.